Юдрайв – официальный онлайн-партнер «Шкода» в Украине. Под носом у Путина уничтожают ФСБшников. Россиянам скрыли правду о войне. Сибига жестко отбрил Лаврова, а Китай отверг всемирные усилия. Главные новости дня расскажем и покажем здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Узлова. Прямо под носом у габистов Груз-200 в Москве аккуратно против штаб-квартиры российских чекистов рванул газовый баллон, они вместе с ним. По меньшей мере один человек погиб и почти с ФСБ шникщу служебную сумку нашли на месте происшествия. Среди раненых оказался 55-летний сотрудник ФСБ Алешка Титов. Его с тяжелыми травмами ног вели в искусственную кому. В результате инцидента погиб один человек, еще несколько получили травмы. Причиной взрыва, как сообщил мэр Москвы Сережа Собянин, стало неисправное газовое оборудование, мол, в частности, баллон с газом для воздушных шаров. По данным Департамента здравоохранения российской столицы, взрыв произошел на третьем этаже центрального детского магазинчика. Двое пострадавших были госпитализированы. Одному оказали помощь на месте. Из здания, где размещены магазины, рестораны и кинотеатр, проводилась эвакуация. Российские телеграм-помойки утверждали, что среди пострадавших оказался сотрудник ФСБ, чью служебную сумку нашли на месте происшествия. Его жена рассказала, что мужчина получил серьезные травмы ног и находится в состоянии искусственной комы. Вероятно, он пришел в магазин из соседнего здания на обед. Залетали в Москву на огонек и неизвестные дроны, на что пожаловался мэр столицы страны-агрессора. Сережа Собянин сообщил о якобы двух сбитых дронах, летевших в направлении Москвы ночью. Летел один дрон и вечером накануне. По словам Собянина, на месте падения обломков, куда же без них, работали экстренные службы. На Смоленской области в ночь на понедельник тоже было горячо. Там сбивали семь дронов, сетовал глава региона Васька Анохин. По его данным, пострадавших и разрушений, конечно же, нет и не было не будет. Всего в Минобитых РФ пожаловались, что за ночь над Россией сбивали более двух десятков украинских дронов, два из которых действительно летели на Москву. По данным российского военного ведомства, в ночь с воскресенья на понедельник средствами ПВО семь дронов действительно старались сбить над Смоленской областью, шесть над Брянской, по три над Орловской областью, Московским регионом, по одному над Калужской и Тверской областями. В период с 7 утра до 8 утра уже 25 августа еще с двумя дронами боролись над территорией Курской области. И пока в Минобитых РФ регулярно врут, что напрочь все сбивают и повреждений нет, реалии на земле Говорят всегда об обратном. В результате двух недавних атак дронов СБУ зафиксировано до шести попаданий в логистический комплекс Менеденсиа Опина в Татарстане. Днепросинт Горбуз опубликовал спутниковые снимки, на которых, по словам аналитика, зафиксировано до шести попаданий в новые контейнер и терминал в особой экономической зоне Алабуга, которая консолидирует экспортные и импортные потоки груза. В одной точке там хранят уже готовые бесплодники типа шахеты имитаторы до того, как их отправят на пусковые позиции. А дальше будет больше и больнее. Украина впервые показала новую ракету длинный Нептун. И Нептун наш не только длинный, если вы понимаете, о чем я, но и Толстый. В Украине впервые официально показана дальнобойная модификация крылатой ракеты Р-360 «Нептун». Поражать цели длинный «Нептун» может на расстоянии до тысячи километров, сообщают аналитики «Дефенс-экспресс». Как пишет украинский военный ресурс, несмотря на то, что о разработке ракеты стало известно еще в ноябре 2023 года, никаких изображений до сих пор не обнародовали. Теперь впервые ракета появилась в видео, опубликованном на День независимости на официальном аккаунте госпортала «Сбург». Броя. Праздничный подгон страха для россиянщиков. На записи ракета демонстрируется вместе с другими образцами украинского вооружения, хотя в ролике непосредственно не подписано. Дефенс Экспресс отмечает, что узнать длинный Нептун можно по характерным X-образным крыльям, которые складываются в то же время видео с пусками ракет в ролике, являются архивными и датируются испытаниями комплекса Нептун в 2018-2020 годах. По предварительным оценкам, длина новой ракеты превышает 6 метров, это без ускорителя, что на полтора метра больше первой версии, версии 360 центральная часть корпуса также увеличена в диаметре до 50 сантиметров против 38 сантиметров базовой модификации таким образом новая ракета не только длиннее но и массивнее что вероятно связано с необходимостью большего объема топлива Официальных характеристик ракеты пока не раскрывают. Известно лишь, что она предназначена для поражения наземных целей. И очевидно, что скоро таких поражений будет немало. А еще одна недавно продемонстрированная наша ракета «Фламинго» так вообще выводит Украину на паритет с россиянами. Две таких ракеты на один завод, и его просто не станет под ноль. Анализирует эффективность инновационного украинского оружия авиаэксперт Валерий Романенко. Он напоминает, что стало известно о начале серийного производства крылатых ракет «Фламинго». Даже поговаривают, что в Украине появились собственные томагавки, а возможно что-то и покруче. Но применение покажет, круче или нет. Пока сведения очень оптимистические. Ракета обладает дальностью в 3000 километров, что в общем превышает дальность более крупных современных крылатых ракет. Если сравнивать с томагавком, то превышает вдвое. Боевая часть тоже впечатляет 1000 килограммов. Это вдвое больше, чем стандартный вес боевых частей современных крылатых ракет 450 килограммов, как американских, так и российских и английских штормшеду. Здесь имеем тысячу. Это означает, что при попадании двух таких ракет в России российское военно-промышленное предприятие, производителя оружия, которое бьет по Украине, и любого завода просто не будет. Он выйдет из строя, по крайней мере, на год. И на месте попадания будет воронка примерно в диаметре метров 20. То есть это выводит нас на позиции равенства с россиянами. И по количеству, кстати, тоже. Пишут, что это аналог ракеты, которую выпускает фирма Millennium Group, которую показывали на выставке в феврале 2025 года в Объединенных Арабских Эмиратах. Эта фирма сказала, что она сразу может обеспечить выпуск 50 таких ракет в месяц. Это означает, что мы выходим на тот же уровень по крылатым ракетам, как и россияне. Они способны выпускать где-то до 60 ха, 101 в месяц, у нас 50. То есть выходим практически на паритет. Какие цели достижимы для этой ракеты на территории Российской Федерации? 90% предприятий российского ВПК в зоне поражения. Но мы не достаем до авиастроительных предприятий. Они на расстоянии чуть больше, чем 1000 километров. Если ракета будет усовершенствована, прилетит как минимум по Новосибирску, где выпускают Су-34. Но если взять, например, Воткинский завод, где выпускают все российские баллистические ракеты, то до него расстояние 1400 километров. Это значит, что «Фламинго» сможет обойти его сзади и залететь на это предприятие с востока. То есть российский «Орешник», который планируется там производить, может быть убит еще нерожденным потому что еще пока нет его серийного производства. И весь российский северо-западный промышленный район – это основной промышленный район под ударом. Все Поволжье – сплошная оборонная промышленность, там и стратегические бомбардировщики выпускают. И что угодно под ударом. Урал под ударом. Еще раз повторюсь, 90% предприятия российского военно-промышленного комплекса под ударом. Причем под ударом мощным. Потому что НПЗ после попадания двух ракет сколько бы там ни было ректификационных колонн, встанет. И по любому индустриальному предприятию попадание двух ракет с боевой частью в одну тонну этого будет достаточно для того, чтобы на год это предприятие полностью вышло из строя. Заводов не будет, бензина нет и не будет, а потери есть и будут только расти. Киберпартизаны взломали эфиры, показали россиянщикам реальные результаты войны. Вечером 24 августа в День независимости Украины на российском телевидении транслировали видеоролик с реальными потерями армии РФ в войне против Украины и другими достижениями в кавычках, так называемой СВО. Рассказали об этом наши источники в ГУР Министерства обороны. По данным источников местным киберпартизанам удалось взломать российского провайдера номер три и вывести на телеэкраны несанкционированные, так сказать, видео одновременно на 116 телеканалах. Кроме того, киберактивисты заблокировали доступ администраторов к серверам, чтобы усложнить прерывание трансляции. В результате, по меньшей мере, 50 тысяч абонентов из Москвы и других регионов РФ более трех часов наблюдали взрывы российских НПЗ и захоронения военных на собственных телеэкранах в прайм-тайм. Для пользователей, которые не имеют цифрового телевидения, трансляция была доступна через приложение Apple Store, Google Play, Smart TV и другие кабельные сети. По словам источников ГУР, Такие кибератаки позволяют донести россиянам правду о войне, которая отличается от официальной пропаганды Кремля. Поэтому угрозы преступного кремлевского режима выглядят, мягко говоря, уже не такими устрашающими. Но от того их словесное расстройство не уменьшается. Украина имеет право на существование, только если выполнить условия Путина. По крайней мере, так себе придумал глава российского МИДа Сергей Лавров. Своими маразматичными совковыми фантазиями он поделился в интервью телеканала NBC, позоре перед западной публикой с заявлением о том, что Украина может существовать лишь при одном условии, если отпустит, как он говорит, территорию аннексированной России. Ранее Ссылка со ссылка на источники сообщал, что именно это требование Владимир Путин и выдвинул в который раз в качестве условия для прекращения войны. Украина имеет право на существование при условии, что отпустит людей. Людей, которых они называют террористами, особами, которые на нескольких референдумах придумал Лавров в Новороссии, в Донбассе, в Крыму, решили, что они принадлежат к русской культуре, пояснил он. Украинские же власти, как утверждает российский министр пропаганды, якобы поставили себе цель уничтожить все русское. Хоть все, и русское, и украинское, и русских, и украинцев на свои и чужих землях уничтожает как раз-таки Лавров и его начальничек Путин. Лавров также 86-й раз за неделю заявил, что любые гарантии безопасности для Украины должны учитывать базовые интересы России. Напомню вам, что украинскую сторону в апреле 2022 года устраивала представить документ, который мог бы положить конец этой войны. Врет он. Он начинался с заявления о том, что Украина будет нейтральной, внеблоковой, безъядерной страной, сказал министр. Кто ему такое обещал? В том же интервью глава Митера в тысячный раз назвал Зеленского де-факто главой режима, но усомнился опять в его легитимности. По версии Лаврова, согласно Конституции Украины, он-то точно ее знает, полномочия Зеленского как президента истекли. При этом он добавил, что Путин готов к встрече от души с украинским лидером, но для подписания документов нужно ясное понимание, кто же подпись поставит, что же легитимное лицо или нет. От нелегитимных только на самом деле слышим. Министр иностранных дел Украины Андрей Сибига жестко ответил на этот новый бред старого Лаврова. Россия на самом деле не заинтересована в мирных переговорах, подчеркнул Сибига, критиковав высказывания главы митаров Сергея Лаврова о как будто бы нелегитимности украинского лидера Владимира Зеленского, назвав их нелепыми. Сибига подчеркнул, что Лавров, который занимает свою должность уже более двух десятилетий, вряд ли вправе выносить суждения о легитимности других лидеров. Нет ничего более абсурдного, чем лекция о легитимности от человека, просидевшего в своем кресле 21 год Служа тому, кто правит уже более 25 лет, у него нет никакой легитимности, чтобы говорить о легитимности. Такие необоснованные заявления свидетельствуют о том, что Россия отвергает мирные усилия. Лавров также сценично солгал, что Россия никогда ни при каких обстоятельствах не наносит удары по гражданским целям. По его словам, у российской разведки есть достоверные данные и атаки якобы направлены исключительно на военные объекты и предприятия, связанные с производством вооружений. А вот как выглядят военные цели Лаврова – обычные многоэтажечки, частные домики и машины. В результате очередной кровавой атаки россиян на Сумщину по исключительно гражданской инфраструктуре и по мирным, ни в чем не виновным людям есть погибшие и раненые объекты критической инфраструктуры, обычный многоквартирный дом, десятки частных домовладений и автомобили, сообщили в МВД. Обстрелы не прекращались почти сутки и продолжились утром. Из-за попадания в Новослободской общине погиб один человек, еще двое ранены. В Сумской общине в результате обстрела пострадали еще семь человек, говорится в сообщении. Зафиксированы повреждения объектов гражданской и критической инфраструктуры, в частности, многоквартирного дома, десятков частных домовладений, транспортных средств. Пожары на Сумщине просто неимоверного масштаба. Путин, Лавров и вся эта кремлевская клика повоевали там с обычной улицы, уничтожив ее полностью. Видео катастрофических последствий мирных усилий Путина опубликовал исполняющий обязанности главы сумского горсовета Артем Кабзар. Из соображений безопасности это видео не публиковал ночью. Вот так выглядит атака по песчанскому старостату. Улица почти полностью, как видим, уничтожена. К сожалению, пострадали пятеро человек, рассказал он. Суммы почти сутки под атакой РФ. С самого утра понедельника город вновь находился под прицелом дронов. Смертоносные беспилотники попали в жилой дом и АЗС, сообщил начальник Сумской городской военной администрации Сергей Кривошенко. По данным главы МВА, одно из попаданий зафиксировано в жилой дом. В результате атаки выбиты окна, два человека получили осколочные ранения. Еще один удар они нанесли по автозаправочной станции, там возник пожар, который оперативно ликвидировали спасатели. По предварительным данным, обошлось без жертв. Всего Украины в эту ночь на 25 августа атаковали более сотни дронов РФ, отчитались в воздушных силах ВСУ. Захватчики запускали их с направлений российских городов Шаталова, Курск, Орел, Миллерова и Приморска, ахтарска Российские оккупанты с вечера 24 августа терроризировали Украину 104 ударными беспилотниками типа «Шахет» и беспилотниками-имитаторами различных типов. Из них 76 дронов, спасибо нашим силам, ПВО удалось нейтрализовать, однако есть и попадания 28 беспилотников на 15 локациях. Падение сбитых, осколки еще на четырех. Весь этот беспочтенный, непрекращающийся террор, как собственное заявление Лавруши, явный отказ Кремля от мирных инициатив США. Министр иностранных дел России Сергей Лавров воспользовался этим англоязычным интервью американскому телеканалу NBC News как поводом повторить. Однозначное отвержение Кремлем предложенных США инициатив по миру в Украине заметили это и аналитики Института изучения войны. Публичные заявления России относительно войны против Украины транслируют те же тезисы, которые российские чиновники стремятся донести на частных встречах. Заявление Лаврова в интервью NBC продвигают постоянное утверждение Кремля о том, что среди первопричин войны якобы было расширение НАТО на восток и дискриминация Украины русскоязычных жителей. Глава Митараев повторил, что Россия рассматривает расширение НАТО и якобы нарушение российских интересов безопасности как одну из таких первопричин войны. Кроме того, российский министр назвал среди целей войны защиту прав этнических русских русскоязычного населения, которое считается частью русской культуры и истории, а также нейтрализация Украины. При этом Лавров заметили американские эксперты, провокационно утверждал, что Украина, мол, имеет право на существование только в случае, если отпустить людей, которые решили, что принадлежат к русской культуре. В то же время ВСВ напоминают, то, что Кремль называет этими первопричинами войны, касается далеко не только Украины. И гипотетическое согласие с требованиями России о устранении первопричин требовало бы также существенных переговоров с НАТО. Постоянные настаивания Лаврова на том, что любое прекращение войны должно быть направлено на устранение ее так называемых первопричин, в частности, его неоднократные заявления после саммита на Аляске 15 августа продолжают свидетельствовать о том, что военные цели России не изменились. Попытки Лаврова в очередной раз изобразить украинского президента Владимира Зеленского как препятствие на пути к прочному миру в Украине направлены скорее на попытку России отвлечь внимание от собственного нежелания Кремля идти на компромисс или присоединиться к содержательным переговорам в предложенном президентом США Дональдом Трампом графике. Лавров намеренно искажал и неправильно характеризовал недавние публичные заявления Зеленского, превращая их в противоположные по содержанию, в частности, относительно готовности к переговорам. Хотя на самом деле президент Украины неоднократно заявлял в последние дни, что он готов обсудить территориальные вопросы на двусторонней встрече с Путиным. ЕСВИ продолжает оценивать, что предоставление России правовета в отношении западных гарантий безопасности позволило бы Кремлю ослабить способность Украины противостоять очередному российскому вторжению. Это также помешало бы Украине заключать будущие соглашения по безопасности, увеличивать и модернизировать свои вооруженные силы, а также получить поддержку от партнеров. Но за все в этой жизни приходит расплата. И Путин еще ой, как дорого заплатит за троллинг Трампа. Убеждена любимая газета Дональда Фредерича Нью-Йорк Пост. Кремль выдвигает ультиматум вместо переговоров, заставляя Вашингтон готовить жесткий ответ. Правитель России Владимир Путин, похоже, разрушил надежды на мирное соглашение по войне в Украине, которые были озвучены во время саммита с Дональдом Трампом на Аляске. Несмотря на обещания, озвученные российской стороной в Анкоридже, Кремль теперь выдвигает ультиматумы, которые делают невозможным переговоры, пишет Нью-Йорк Пост, также анализируя часовые бредни Лаврова. Такие заявления резко контрастируют с тем, что, по словам вице-президента США Джей Путин признал на Аляске. Они признали, что не смогут установить марионеточный лишень в Киеве, и, что важно, они признали необходимость определенных гарантий территориальной Украины говорил Ванс. Нью-Йорк Пост считает, что Путин фактически троллит не только Зеленского, но и самого Трампа, демонстрируя искусство отказа от сделки. Американский президент тем временем начал сигнализировать о недовольстве. Недавно он заявил, очень трудно, если не невозможно выиграть войну, не такой страну захватчика, намекнув на возможность расширения разрешений для украинских ударов по территории России. Трамп также оставил на столе вариант жестких вторичных санкций против российской экономики. После саммита он дал Путину всего две недели, чтобы перейти к личной встрече с Зеленским. Однако первая из них уже прошла и прошла без прогресса. Таким образом, Москва демонстрирует готовность сорвать дипломатические договоренности и одновременно испытывает терпение Вашингтона. Наблюдатели предупреждают, Путин рискует превратить мирные сигналы на Аляске в собственное унижение, если Трамп ответит силовыми шагами. Да, и ядерный шантаж наряду со словесным Россия никуда не прячет. Российская Федерация заявила о намерении модернизировать, как они говорят, свою ядерную программу, аргументируя это колоссальными угрозами со стороны вражеского Запада, заметила Fox News. По данным издания, генеральный директор корпорации Росатом Алексей Лихачев назвал текущую геополитическую ситуацию временем критических вызовов для существования РФ. По его мнению, обеспечить суверенитет страны может только надежный ядерный щит, который одновременно является символом наступательной силы. Однако он не уточнил, какие именно изменения планируется внести в программу. Это заявление прозвучало вскоре после встречи президента США Дональда Трампа с Владимиром Путиным. Как известно, в мае Трамп объявил о намерении создать систему противоракетной обороны «Золотой купол», взяв за образец израильскую технологию «Железный купол». Ожидаемая стоимость проекта составляет около 175 миллиардов долларов. Хотя эксперты уже неоднократно обращали внимание на нарастающую эскалацию ядерного потенциала Китая. Россия и США остаются крупнейшими владельцами ядерного арсенала в мире. По данным контроля над вооружением, Москва имеет примерно 4400 ядерных боеголовок, из которых более 1500 стратегически развернуты. Но, правда, никто не проверял, в каком они состоянии. США, в свою очередь, имеют более 3700 боеголовок, из которых активными являются около 1400. Кроме того, в 2023 году Россия официально вышла из последнего двустороннего договора США по ограничению ядерного вооружения. Договор должен был действовать до февраля 2026 года, однако, по мнению Путина, отказ от него был оправдан, так как США новые виды ядерного оружия. Это так свойственно России. Говорить одно, а делать совершенно иное. Президент Финляндии Александр Ступ считает, что лидер России Владимир Путин выдвигает в отношении Украины требования, которые невозможно выполнить на практике, сказал он в эфире программы One Nation на телеканале Fox News. Также Ступ отметил, что условия, которые Кремль выдвинул в Украине, такие как отказ от членства в НАТО, передача всего Донбасса, включение оккупированной еще территории под контроль Москвы и запрет размещения западных войск на украинской территории, неприемлемы. Как раз таким словом окрестил понятным для Кремля. Ведь именно они так любят называть справедливые условия всего мира неприемлемыми. Кроме того, хороший друг и наш, и Дональда Трампа, послал американскому лидеру понятный сигнал, сравнив обмен территорий украинских с тем, как если бы Штаты попросили менять их земли. Если взять то, что Путин просит от Украины и сопоставить это с Соединенными Штатами, это немного похоже на то, если бы США отказались от Флориды, Джорджии, Южной Каролины, Северной Каролины, Вирджинии, даже Мэриленда, и создали какую-то супермагистраль, которой можно атаковать Нью-Йорк. Так что это практически невозможно. Не Россия будет тем, кто будет указывать Европе или США, что они могут или не могут включать в гарантии безопасности. Сама Украина имеет мощную армию, которая является ее главным гарантом безопасности. Европа поддерживает это, а США координируют или оказывают определенную помощь и поддержку. Указал, что российская сторона реагирует только на силу. И поэтому Путин готов слушать только Трампа, поскольку это единственный человек, которого он боится. Ничего не боятся наши западные партнеры и подтверждают это своей безапелляционной поддержкой. В столице Украины прибыл премьер-министр Норвегии Йонас Гарстеры. На вокзале его встретили министр иностранных дел Украины Андрей Сибига и глава офиса президента Украины Андрей Ермак. Норвегия один из наших ближайших союзников визит премьер-министра для переговоров с президентом Зеленским. Это сильный знак солидарности и поддержки нашего народа, отметил Сибига. Для нас важно чувствовать поддержку поддержку настоящих союзников. Норвегия всегда рядом с нашим народом, существенно помогает обороне, и мы ценим эту надежную солидарность, подчеркнул Андрей Ермак. Встретился с Эстерой, с президентом Украины Владимиром Зеленским на общей пресс-конференции. Со Стерой украинский президент заявил, что в конце этой недели состоится встреча украинской и американской команд для обсуждения возможностей будущих переговоров между Украиной и страной-агрессором России. Глава государства также анонсировал встречу со спецпредставителем президента США по вопросам Украины Китом Кайлогом. Сегодня, 25 августа, она и проходит. Кроме того, Зеленский отметил, что в течение недели будет много работы в этом направлении. Сам же спецпредставитель Шакит Келок выразил надежду, что в следующем году Украина будет отмечать День независимости уже под мирным небом. Об этом он заявил во время молитвенного завтрака. И напомнил, как на прошлой неделе была большая встреча президента США Дональда Трампа с диктатором Владимиром Путиным на Аляске, а после возвращения была встреча главы Белого дома с президентом Владимиром Зеленским и лидерами Европы в западном крыле овального кабинета. Когда всем представителей европейских стран имели шанс обсудить с президентом текущие проблемы, это непростая задача, но мы действительно очень много для этого работали. Он действительно является президентом мира. Он хочет прекращения смерти и разрушений, сказал Кэллок. По его словам, продолжается работа над мирным процессом. Очень тяжело работаем. Надеемся дойти до ситуации, когда уже в ближайшем будущем можно будет дойти до гарантии безопасности. Это работа, которая еще продолжается. Здесь вопрос в украинской военной способности. Какие есть ограничения самые высокие, самые низкие политические, дипломатические возможности. И когда все это собирается, получается картина. Это процесс, которым мы занимаемся сейчас. Люди, как правило, забывают, сколько на самом деле эта война продолжается. А речь идет о четвертом году. Подумайте также о масштабах уничтожения и разрушений, о вреде и ущербе, которые нанесли эти действия. Именно об этом говорит президент Трамп. Он действительно чрезвычайный человек, сторонник мира. Очень надеюсь, что уже в следующий день независимости наступит праздник. И будет праздником, когда Украина будет свободной, мирной. Также с неожиданным визитом в украинскую столицу посетил вице-канцлер Германии Ларс Клингбайл и заверил в непоколебимой поддержке Украины. Берлин активно ищет мир вместе с другими нашими союзниками. Путин не должен иметь никаких иллюзий, что наша поддержка Украины может пошатнуться. Наоборот, мы остаемся вторым по величине в мире и крупнейшим в Европе сторонником Украины. Как министр финансов, я сегодня также даю четкое обещание. Украина может и в дальнейшем полагаться на Германию. Вместе с канцлером Фридрихом Мерцом мы ищем пути, как Германия может лучше поддержать Украину в возможном мирном процессе. Ведь речь идет не только о безопасности украинцев, но и европейцев. Теперь Россия должна, наконец, проявить серьезный интерес к справедливому миру. Путин должен, наконец, прекратить свою жестокую агрессивную войну. Клинкбайль подчеркнул, что нельзя, чтобы во время переговоров об установлении мира гибли люди от жестоких атак РФ. Поэтому необходимо немедленно объявлять перемирие. Кроме того, нужны надежные гарантии безопасности, которые обеспечат длительный мир для Украины. Мы тесно координируем наши действия на международном уровне. Германия выполнит свои обязательства, отметил вице-канцлер. Он также добавил, что никаких переговоров без участия Украины быть просто не может. Клинкбайль подчеркнул важность последовательного продолжения курса Украины над реформами, учитывая перспективы восстановления и вступления в ЕС. Будущие гарантии безопасности безопасности для Украины после возможного мирного соглашения с Россией должны быть очень приближены к членству в НАТО, считает также министр иностранных дел Германии Йохан Вадефуль. Выступая на правительственном дне открытых дверей в Берлине, он сказал об этом. Мы не можем ожидать, что Украина всерьез рассмотрит территориальные уступки, если она, по крайней мере, не получит гарантии безопасности от как можно большего числа государств, подчеркнул он. Тогда это могло бы стать основой для того, чтобы мы в Европе наконец снова обрели мир. Предоставить Украине гарантии безопасности должны не только страны Евросоюза, но и другие государства государства, в частности США, считает Вадефуль. По его словам, на данный момент около 30 государств, уже в том числе Япония, выразили готовность поддержать Украину. Министр отметил, что подобные гарантии не будут представлять никакой угрозы для России. Китай тем временем открестился от намерения отправить своих миротворцев в Украину, заявил спикер Министерства иностранных дел страны Год Кунь, которого цитируют местные медиа. Напомню, немецкая газета Welt со ссылкой на европейских дипломатов писала, что Китай, мол, готов присоединиться к миротворческой миссии в Украине, но только если развертывание войск будет осуществлено на на основании мандата ООН. В Брюсселе такой план вызвал неоднозначную реакцию. С одной стороны, привлечение Китая могло бы способствовать принятию размещения странных войск для надзора за миром, а с другой существовала опасность шпионажа со стороны КНР. В МИД Китая же сегодня это сообщение немецкого медиа за субботу назвали недостоверным. Эти сообщения не соответствуют действительности. Позиция Китая относительно украинского кризиса последовательно и четко ответил Годзякунь на вопросы журналистов. Если вы нейтральны в ситуациях несправедливости, вы выбрали сторону угнетателя. Если слон поставил ногу на хвост мыши и вы говорите, что вы нейтральный, мышь не оценит вашей нейтральности. Туту, Ирина Узлова, наша программа 20 минут. Приходите к нам завтра. А пока подписывайтесь на YouTube 24-го. Оставляйте свои лайки, комментарии. Берегите себя. Увидимся и победим.